Юные танцоры из Перми. Некогда захолустный городок в наши дни посылает в большой мир искусства своих артистов. И вот питомцы Пермского хореографического училища Старикова, Собцева и Асауляк показывают классическое па де труа из балета «Лебединое озеро». Интересно посмотреть выпускника Пермского училища Сауляка в мужской вариации из «Лебединого озера». Партию на сцене Большого театра обычно исполняют первые солисты.